Внутри таврического сада плутает нежная весна, и почки жесткая ограда корявая, листу тесна. Я нахожу себя свечой на подоконнике горящей, стучащей пламени ключом то в тьму, то в этот сад соднящий. Я нахожу себя пылинкой внутри большой трубы подзорной к стеклу прилипшей. Чье-то око через меня бьет взор током и рушится в ночные дали. Я нахожу себя у церкви, среди могил, у деревянной. Все в тучах небеса померкли, но льется дождик осиянный огнями сотен свеч пасхальных. Он льется на платки и плечи, но льется и ему навстречу дождь свечек, пламенный попятный. Молитв, надежды, дождь от земной с часовен рук, детей, старух, и в дверь распахнутую вдруг поет священник, как петух, и будто гул идет подземный.